Ради только вот этого одного тренажера стоит приходить в спортзал женщинам, у которых болят колени. Сейчас покажу, как им пользоваться. Вес ставите обычно половину своего веса. Ну, сколько вы весите? Ну, там, допустим, 80 килограмм, значит, тут 40 выбери. Делаешь такие отжимания. Минимум 8 раз. 8 повторений по 3 раза. Ну, понятно, что первое... Ну, понятно, что первый раз сколько сможешь, а потом больше и больше надо ну, стараться сделать, сделать подходов. Я начинала 3 подхода по 8, потом 4 по 10. Ну, сейчас вот так делаю два раза по 12 и два последних 10 уже не вытягиваю. Благодаря только этому тренажеру перестают болеть колени, потому что вы напрягаете мышцы, которые держат ну, ваши колени. Связки, мышцы, все это укрепляется и держат ваши колени. Поэтому вам легче. Ну, колени не болят, выходят и себе ходите, ходят. Короче, вы поняли. Еще один есть там, когда лежа. Вот это, по-моему, один. Ты ложись на живот и поднимаешь колени. это вот работа. И плюс велосипед покрутите, и можно идти домой. Или вот такие, видите, там попроще, там можно облокотиться, а тут так как бы вот так. Ну, тоже классно. Я тут недолго. На велосипедике минутки две-три и все. Просто, чтобы чашечки поработали. И все, девочка, записались в спортзал. И просто делаете... Выбрали себе два-три тренажера для коленей. Поинтересуйтесь это, в инстаграме, что хорошо для коленей, какие тренажеры. Только ради этого надо ходить в спортзал, чтобы колено перестали болеть. Потрошки, потрошки, бачите, перестали. Это дешевле, чем я ходила, помните, на какие-то процедуры. Так дорого, что один прием 100 долларов стоит. Какие-то детячие фравы выполняла пенсионерские. Ну, я... для... для, пожилых людей, или у которых прям уже ну я не знаю, уже какой-то диагноз там серьезный с суставами, ну, то понятно. А если вот так климатические синдромы, так скажем, женские, и бачите, они поправляются. Еще пару тренажерчиков такие. Вот именно надо укрепить мышцы, которые на ляжках, як, на лытках, на ляжках. Чтобы вот эти сухожилия, все вот это, оно укрепилось, и оно Этим каркасом держи ваши кулины, а пидержи, тогда классно. Все, сейчас еще две минутки покручу, и все. А, я кажется, женщина, почему у вас такой крутой этот спортзал? Покажите, ничего не крутой. Мне тоже, мне сначала казалось, ого такой большой крутой. И ті сами люди, ті сами. Ладно, я там три раза в два-три раза в неделю сейчас А що я прихожу, вони знову тут. Вони то що ночують, вони тут цілими днями сидять одні ті самі. Ну, Бо некоторі тренажери тільки по одному. По одному, по два, по одному, по два. А от дуже багато таких, що тільки по одному. І якщо ти хочеш на цей тренажер, то а ну, він зайнятий, то що. Мені здається, більше бути тренажерів. В мене ну, вже наглею. Уже він класний. Вот там на втором етажі всякі групові заняття. Йога, там зумба, якісь там танці, всяке таке. А внизу це на першому етажі. Ну просто зал. Вот там вот, тяжелі атлети займаються. Вот Такі штанги очень тяжелі тягають. Вот там більше таке для этих. Ну з гантелями мужики. А тут так общий. Видите, вы, это, выдули листья вот туда, на землю, с асфальта на землю, и все. Вся уборка осени. Никто не заметает, как вот эта женщина пышет. И вот там тоже. Я дворник, скажу. мне так интересно, как по Америке листья убирают. Я так запомнила, что у вас есть? она меня спытала. Есть такие комментарии, что запоминаются гляньте, как раз Позанималась сама без Габриэля. А, Габриэль новую бабушку <треку> тренирует. <треку> ну то я была бабушка. Ну там сейчас я покажу. Бачите, тут такая зона отдыха, они оттуда вымели. И вот туда де, на ту сторону, где дикий лес, как бы там никто не живет, и туда листья загребли ну, воздухом выдули туда листья. Красиво тут у нас, правда? Там электро эти грили. Ну, а тут просто поотдыхать. А теперь другую бабушку тренирует. Ну там такая уже дуже старенькая. Він безтолковий тренер і вони його то кидають на вот таких бабушек, которым нічого не треба, то просто ручками пошевелити ножками. І ото його дають. А потім обіжається, що від нього отказываются. Бо йому деньги надо, у нього девушка є. Він каже, у мене девушка є, я хочу на ній. Жениться. Йому деньги Ты Так і що ти тренером робиш? Я не знаю, скільки тренерів виходить, але наверное, йому не вистачає. Хочу больше Вообще, а я коспыша Там, где мы со Стивеном Я показываю наш вот этот гриль, электрогриль Вы же понимаете, что я гляньте, Я ж тут живу Это ну апартменты, это ж не мой собственный дом Поэтому тут разрешается Только электрогриль Костер полыть Кулахаты нельзя, вы вы эти дома деревянные Из говна Из говна и палок сделанные вот. А Александр, электрогрив... ну, Стив, он такой, он американец, он никогда не будет нарушать закон. Он спросил, что я могу, я могу такое поставить на балконе. Можно. И он таки купил. Баба пише. Он... То, что американцы, типа, это не могут делать мангалы, приехали бы к нам в Украину, и в нас там такие мангалы, а тут же, что, они же бестолковые мангалы не могут сделать. И вот это такие... Я пишу, что разношу? Я отвечаю, ну, в натуре, блядь, что на разношу, пиши. Что, что разношу? Я уже не отвечала. Все сперечаться. Значит, в стране стейков и гамбургеров нету мангала нормального. Вы что, гоните? В Америке такие мангалы, что вам и не снилось. Я когда сделаю обзор, заедем в этом Home и я вам покажу, какие тут мангалы делают. Тут офигенные мангалы, электро, який хочешь. Шо шо, мангалы тут делают офигенные, очень они. На какие хочешь вкус кошелек. Дебели классные. Ой, ладно, пойду. Смотри, что я нашла. Говорю, что это такое? Он говорит, это для того, чтобы делать огурцы маринованные. Ну то есть поняла, уже готовый рассол покупаешь, заливаешь огурцы и делаешь как бы маринованные. Америка. <laughs> что это? А это что? Little ones. It's same? Yeah, it's the same thing. Ужас. А зачем? Боже, so people put it in drinks, like alcohol, cocktails. А, рассол из рассола делать drink. Ой, я что вообще не поняла, чья правильно разумела. Это рассол, просто рассол. Что тут состав? Я не знаю, сколько это стоит. Ну, прикольно, да, увидеть такое в Америке. Чикен Киев. Котлета по-киевски. Чикен Гордон Блю. Это еще пармезан, чикен, это крем бри, что-то там, это что, с яблоком, что ли? Короче, разное. Да, тут с картошкой даже. Че опять холодца сварить? Все, в кости, пожалуйста. Ты, вот пусть и, вот и на 5 долларов. Полоса сводить. Они а не хочет. Эти перчики классные я брала и начиняла. Такие они вкусненькие и так опор, ну как бы, знаете, на два укусика. Классные вот эти. Все, ручки какие-то нормальные. Гурячок молоденький. Он такий кусок масла. Стоит 12 долларов. 907 грамм. 12 долларов 907 грамм.